зритель уже привык к тому, что военная приемка — это всегда взрывы, стрельбы, пожары, иной раз даже погони. Но сегодня особый выпуск. Сегодня мы покажем тех людей, кто занимается разработкой новейшего российского вооружения. И побываем в тех местах, где принимаются по-настоящему серьезные решения. Ну вот, например, это кабинет заместителя министра обороны Юрия Ивановича Борисова. Именно он курирует тему поставки в армию самых современных, самых перспективных образцов вооружения. Первое впечатление, когда попадаешь сюда, это бесчисленное количество моделей. Тут вам и подводные лодки, и стратегические ракетоносцы, истребители пятого поколения, «Панцирь» в его арктическом исполнении. Есть даже прообраз российского авианосца будущего. Мы прекрасно понимаем, что так или иначе все это в ближайшее время появится на вооружении, но если смотреть дальше, лет на 20, 30, на 50 вперед, то все самое интересное у этих людей в голове, и все-таки кое-что рассказать они могут. Our armed forces have received a lot of various new equipment lately, starting from the uniform and rounds to space vehicles and submarines. But only two such pieces of equipment have become household names, the T-50 and the Armata. Why? Probably because these projects were brought to life as actual new Russian concept cars, where everything turned out to be new, the ideology, materials, protection means, and armament. So today, we're going to tell you about a whole range of such advanced army concepts. These include high-speed helicopters, supersonic strike drones, and an aircraft carrier. But those sensations are not the main topic of this episode. The main topic is the Directorate General of Armaments, or the DGA for short. This organization has been long known about in the CIA. This unit is the one that many people in the country have never heard of, whose work has never been shown on TV before. This is the organization that creates the vision of Russian weapons of the future. Directorate General of Armament, DGA. Made under DGA supervision, Russian weapons of the future. Знаете, в армии часто так бывает, что все самые интересные вещи расположены в самых неприметных местах, да и к тому же на отшибе. Это здание на окраине столицы находится так далеко от центра, что один только адрес – Чукотский проезд – говорит сам за себя. А между тем, именно здесь, в этой панельной многоэтажке, и работают люди, от которых во многом и зависит облик русского оружия будущего. The 46th Central Research and Development Institute, or CRDI, of the Ministry of Defense is one of the most classified and important research centers in Russia, where scientists with shoulder boards solve the toughest military and economic tasks. In our families, we think about how to spend money on food, clothes, or education. The same concept applies here. These officers evaluate what is best for the country in the future, developing a dozen new tanks or manufacturing a million rifles. Or should they even give up on these ideas and invest in a super laser blaster? Even if our analogy seems oversimplified, it perfectly captures the essence. In addition, they have never let journalists into the Institute, so we start our tour at the entrance with the emblem. Якорь – это военно-морской флот, крылья – воздушно-космические силы, пушки – сухопутные войска, свиток – это наука. По большому счету, здесь, наверное, должны появиться еще и банкноты. Конечно, без учета ассигнований на различные системы вооружения не проходит ни одно обоснование программы вооружения. Если бы была ваша воля и в деньгах вас не ограничивали, как вы думаете, на развитие вооружения сколько денег бы понадобилось бы? На развитие системы вооружения по инновационному потребному варианту надо в 3-4 раза денег больше. А сейчас? Сейчас эта сумма составляет 19 триллионов рублей. 19 trillion is the number envisaged in the State Arms Program, or the SAP for short. For those who don't know, the SAP is a document signed by the president and adopted for the next 10 years.
From time to time, those meetings where the commander-in-chief discusses the new weapons development issues with the leadership of the military-industrial committee, and, most importantly, with the top officials of the Ministry of Defense, are highlighted in the media. В ходе совместной работы мы рассмотрели ключевые направления формирования государственной программы вооружения и реализации гособоронзаказа. Хочу отметить, что комплексные модернизации и перевооружения армии и флота идут планомерно. Предприятия ОПК оперативно решают наиболее острые производственные проблемы. However, the details of this new program and the fact that the elaborate review of all the new program's aspects is conducted by the 46th CRDI are left behind the scenes. To clarify, when the military minds look decades ahead, they should consider not only the needs of the armed forces, but also the ruble's exchange rate, oil prices, inflation, and of course, the data from military intelligence. After all, we should understand that weapons can be used against us in decades to come. Госпрограмма вооружения учитывает не только военные угрозы. Конечно, мы учитываем и угрозы технологического характера, так как в результате развития науки и техники могут быть созданы образцы, обладающие абсолютно новыми свойствами, такие как гиперзвуковое оружие, лазерное, радиочастотное. Для того, чтобы обеспечить парирование этих угроз и выработку мер, которые обеспечат борьбу с ними, в институте собраны лучшие выпускники военно-учебных заведений. Товарищи офицеры! Военно-учебных заведений Министерства обороны, которые окончили институты и академии с красными дипломами и золотыми медалями. Говорят, у вас чуть ли не самая большая концентрация в армии докторов, кандидатов наук. Да, у нас большое процентное соотношение кандидатов и докторов наук. However, the 46th CRDI is only a part of the Armed Forces science base. Once we actually participated in a meeting where the new arms program was discussed by the heads of the main RDIs, or rather, the CRDIs of the ministry. This letter C, which stands for Central, means that the specialists of this field are among the best in Russia, maybe even in the world. Все, что касается вопросов особенностей разработки, испытаний и особенно боевого применения, то здесь есть вопросы, которые надо будет очень аккуратно, связанные с необходимостью защиты информации, нам соблюдать. We will be honest, part of this meeting was dedicated to our episode of Combat Approved. After all, no one had made a film about the Directorate General of Armament in all 90 years of its existence. They didn't allow some behind the scenes, and for some, it seemed boring. Принята в конце прошлого года государственная программа вооружения. Ну и во-вторых, с точки зрения телевидения, здесь достаточно сложная задача, потому что, ну, телевизионщики все знают, не очень интересно делать фильмы про там, где ничего не стреляет, не взрывается. Yes, these people do not blow up anything themselves, but they're the very ones who plan when the armed forces get new tanks, guns and submarines. This work started as far back as in 1929. Here is the classified order on creating a Red Army Armament Head Staff. A little more than 10 years later, this total planning of developing and procurement of advanced weapons would go on to save us during the Great Patriotic War. Today, the head of the DGA spends half of his time visiting the military-industrial enterprises of the country. We recorded this interview on the plane from Moscow to Vladivostok. Основной задачей, которая изначально сформировалась вот в 30-е годы, это программное развитие системы вооружения вооруженных сил. Оно остается по настоящее время. Что касается задач органов планирования развития вооружений, службы вооружения сегодня, то это, собственно говоря, задачи, связанные с комплексным оснащением вооруженных сил, вооружением военной техникой, организацией, планированием их разработки, планирование заказов и поставок войска вооружения военной и специальной техники. So, all the military research centers are functionally locked to the Directorate General of Armament. And in turn, its work is supervised by the Deputy Minister of Defense, Yuri Borisov. He deals not only with the planning, but also the control. It is important that all the orders are fulfilled in a quality manner and on time. Ну, точная цифра
исполнения гособоронзаказа 2017 года она озвучена министром 98,5%. Кстати, прошлый год был чуть больше 97%, а начинали мы где-то порядка с 80%. The state procurement being fulfilled 98% means that both the Army and the Navy received 3,500 new vehicles. Это свыше 120 образцов авиационной техники, имеется в виду новых самолетов, армейской авиации, вертолетов. Это свыше 400 единиц автобронетанковой техники, по сути дела, танков. Около 170 радиолокационных станций, около 170 зенитно-ракетных комплексов, свыше 20 кораблей. In addition, they repaired 15,000 pieces of equipment. But that is an everyday routine, as they call it. We're interested in the articles that will appear in the future. In order to meet them, we're headed to the CRDIs that we've mentioned. Москва, Центральный научно-исследовательский институт ВВС. Вообще-то в этих стенах всегда разрабатывали такие вещи, о которых народ узнавал спустя десятилетия. Ну вот, например, в этом зале вращения центрифуги когда-то тренировался Гагарин, потом разрабатывались элементы лунной программы. Сейчас здесь бывают знаменитые наши летчики пилотажных групп «Стрижи» и «Витязи», но с точки зрения государственной программы вооружения нас интересуют совсем другие вещи. Выполнение мероприятий эргономического сопровождения этапов создания и модернизации перспективной и современной авиационной техники в части их эргономической оценки в условиях, моделируемых на центрифуге, перегрузок боевого маневрирования. Вот когда-то на этом месте находился Гагарин, сейчас? Сейчас находится кабина Т-50 перспективного авиационного комплекса. The interior view of the advanced T-50 cockpit is classified. However, they allowed us to take a look inside and even sit in the mock-up. This centrifuge generates up to 30 G-forces. That's too much for a pilot. 10 is the limit for him. If the avionics are scattered around the cockpit, even an experienced pilot will become confused in such extreme flight conditions. В рамках этих испытаний оцениваются удобство размещения, ну, рабочее место летчика, удобство размещения в нем, досягаемость органов управления, взаимодействие с информационно-управляющим полем кабины. Именно в момент перегрузок. Да, и все это именно в условиях моделируемых на центрифуге перегрузок боевого маневрирования. Car drivers can relate to this. The information and control field is not only about the dashboard. It includes the pedals, rear view mirrors and the windscreen. It's not difficult to supervise the data flow at 40 miles per hour, but what if you're doing 240? What if you also need to shoot and avoid missiles? That is how the military pilots came up with the idea to show some data on the helmet heads-up display. Today they're testing such a helmet for a helicopter pilot. Он сейчас видит не только нас, не с только, вами, но да, у него там перед глазами. Глазами, да, картинка от датчиков, которые находятся вне кабины. То есть, секундочку, он отвернулся в сторону, может совершенно спокойно управлять? Он отвернулся в сторону, турель с датчиком и повернулась туда же, куда повернулась голова. Могу я ему так лицо закрыть, извините за прямоту? Да, вы можете ему закрыть лицо, и он будет видеть одновременно на фоне ваших рук подстилающую поверхность. Потому что его глаза расположены вот где-то вокруг. По сути дела, глаза у него расположены перед кабиной. While talking about the helmet, we learn by chance that our interlocutor is one of those engaged in developing the future strike helicopter. It is already known that it will combine the advantages of the Ka-52 and the Mi-28. Secondly, it will get a wing. Thirdly, it will achieve a speed of at least 248 miles per hour. Можно еще сказать, что вертолет будущего все-таки будет в двух вариантах. Это классический вариант с летчиком, с экипажем на борту, и беспилотные вертолетные комплексы, которые будут взаимодействовать с пилотируемыми комплексами, которые будут действовать также в интересах сухопутных войск. Clearly, the development of such vehicles is up to the designers and the design bureaus. The role of the military is to set a task for them, work out the functional specifications, and to supervise its fulfillment. By the way, besides the unmanned helicopter, large unmanned planes will also appear in the near future. Ну, в настоящее время ведутся разработки беспилотного комплекса большой дальности, который будет способен выполнять
автоматический маловысотный полет сверхзвуковой и поражать как стационарные, так и мобильные цели в оперативно-стратегической глубине. You heard it right. The drone plane will be able to hug the ground like a cruise missile while flying at a supersonic speed. Our armed forces have never had such vehicles before. Когда мы говорим, что это ударная машина, что мы можем сказать про вооружение этого беспилотника? Ну, единственное, что можно сказать, что этот комплекс будет обладать возможностью применения и управляемых, и неуправляемых авиационных средств поражения. Теперь, что касается создания новых образцов авиатехники. Логика подсказывает, что если вы изобретаете новый самолет или вертолет, то как минимум надо разобраться с недостатками уже имеющейся на вооружении авиатехники. Вот сейчас мы попали в уникальный зал, где собраны самолеты, вертолеты, даже космические аппараты, ну, точнее, их фрагменты, которые пережили авиакатастрофы. Да, вы совершенно правы. Здесь очень много таких образцов. Но распространенным заблуждением является то, что мы занимаемся только расследованием аварий и катастроф. На самом деле спектр наших исследований гораздо шире. И ну вот в качестве примера хотел бы показать, например, исследования, связанные с влиянием бактериологического воздействия различных микроорганизмов на авиационные материалы. То есть, правильно я понимаю, что несмотря на то, что мы находимся в авиационном институте, здесь собрана коллекция штаммов. Совершенно верно. They started collecting those pestilent biological strains when it was discovered that they can quite literally destroy a plane. However, all of this is somewhat exotic. Experience tells us that missiles and shells are far more dangerous. Ну, вот здесь у нас находится экспонат, который предназначен для обучения специалистов методом расследования происшествий, связанных с поражением летательных аппаратов средствами поражения. Здесь наглядно представлено, каким образом определяется местоположение точки подрыва средства поражения. Вот это у нас что? Это реальный подвесной топливный бак с вертолета Ми-24. The investigation showed that the Mi-24 was shot down with an Igla missile. This laboratory keeps the whole history of Russian plane crashes. Here are some fragments of the pivoting wing panel of a Su-24M that crashed. The canopy of this MiG-29 fighter flew off in mid-flight. Here are some fragments of a Tu-95 plane. It turned over and caught fire right on the runway. The people in them did not always survive. In order to avoid future casualties, the scientists from the CRDI of the Air Force must first find out what caused all of this, and the Directorate General of the Armament must ensure that the new vehicles won't have the same issues. Basically, producing quality modern weapons in time is a science in and of itself. So that everything goes as planned, you would need strict controls from the Commissioner. For that, the committee from Moscow, headed by the Deputy Minister of Defense, Yuri Borisov, constantly visits all the military enterprises. Such trips are on a very tight schedule. Here is a single example that we observed ourselves in January 2017. In just one day, the committee visited a plant in the city of Arseniev, where they assembled the Ka-52 combat helicopters. Then, they flew to Komsomolsk on Amur, where they produced the T-50. And right after that, they visited the largest shipyard on the Pacific coast, where they repair and upgrade the submarines. Just like in the Air Force, a separate CRDI is responsible for the creation of the future fleet. But if the pilots are planning for 20 to 25 years ahead, the fleet is planning for half a century ahead. 10-15 лет проведения научно-исследовательской опытно-конструкторской работы. 10-15 лет, а может быть немножко больше, до 20, создания. И 25-30 лет – это эксплуатация. Вот такой жизненный цикл. Поэтому в этом жизненном цикле подводной лодки, надводного корабля необходимо предусматривать модернизационный потенциал. To clarify the work of the CRDI of the Navy, we will provide one very clear example.
Not so long ago, they enacted the concept of the first Russian patrol boat. Its main task is to secure the coastal areas and fight piracy. This is a feature, something that we had never seen before. It is a combat assault boat that can leave the ship while on the move. That said, before creating this boat, the fleet scientists demanded the shipyard workers to assemble a full-scale wooden model of this boat. Then they brought the Naval Special Forces to the shipyard. Only after these people gave their recommendations did the CRDI of the Navy implement the dimensions of the new boat. We asked the head of the Institute what other new things will the fleet surprise us with in the future. Подводным лодкам. Это ракетные, строительство ракетных подводных крейсеров стратегического назначения с новыми баллистическими ракетами. We were just recently very proud of adopting the Bulava missiles. And now, as it turns out, they're preparing a reliable replacement. I wonder what else will be there. С точки зрения надводных кораблей, это предусмотрено строительство авианесущего комплекса, который будет включать в себя собственный авианосец, значит, авиакрыло, значит, и систему базирования. The fleet has waited for this envisaged building of an aircraft carrier complex phrase for a long time. We have had no new aircraft carriers since the Soviet times, and now we will. The famous Krylov Center has already designed its project. Just a single fact. The flight deck here will be twice as big as on the Kuznetsov aircraft carrier. С этого корабля видно, что здесь с каждой дорожкой он может за минуту выпустить, по идее, 4 самолета. Uh-huh. Они дорожки ограничиваются газоотражательными щитами, для того, поворачиваемыми и отражающими щит. Это делается для того, чтобы можно было здесь готовить самолеты к последующему старту. We need to clarify here that every Soviet aircraft carrier was equipped with a takeoff ramp. If put in simple terms, it prevented the fighters from falling into the sea after takeoff. The West took a different path. They use a catapult to accelerate aircraft to flight speeds from the carrier. The project of this new aircraft carrier has implemented the merging of these two methods. Если совместить трамплин и разгонное устройство, вот, тогда мы увеличим возможности по взлетному весу авиации. И поэтому вот мы уже здесь показываем разработку концептуального самолета дальнего радиолокационного обзора. Only the U.S. Armed Forces have an aircraft with a mushroom-like radar, or the AWACS as they call it in the West, on an aircraft carrier for now. They say we will soon have one of our own. However, it is the fighters that should be the main aircraft on board this new ship. Это перспективный многоцелевой корабельный истребитель. То есть тот самый Т-50. Ну, это, да, ну, он тут будет адаптирован для палубы. Со складными крыльями. Да, если будет принято решение, то адаптирует его. Now, regarding submarines, one of the places they let us in during the visit of the deputy minister is an enterprise that solves the most difficult and classified task. Underwater navigation. Indeed, how do you navigate in a place without orienting points? The correct answer is by using a gyroscope. For starters, they show us the most accurate gyroscope in the world from 20 years back. And then they tell us about what the modern submarines have. Прибор, по существу, содержит два гироскопа, каждый из которых имитирует звезду. Верхний гироскоп – полярную звезду, нижний гироскоп – экваториальную звезду. Почему это идет речь об звездах? Мы умеем решать задачи навигации по двум звездам, но звезды очень стабильны. А вот мы, наконец, получили гироскоп, тоже очень стабильный. Американцы называют это звездой в бутылке. То есть мы, сидя в подводной лодке, наблюдаем как бы звезды. И по ним решаем задачи навигации. Какие координаты места, глубина погружения, с какой скоростью идет, как ее качает, как она рыскает и дифферентуется. Значит, все это получается от двух гироскопов и трех акселерометров, которые вот в этой
системе стоят. Ну, гироскопы-то ведь они тоже разные бывают. Начинались они с механических, потом электромеханические. Сегодня наиболее точностные характеристики лучшие выдают волоконно-оптические гироскопы. И все это есть не что иное, как поэтапное развитие различного рода технологий. На каждом этапе улучшается точность. Если раньше это были десятки угловых минут, то сегодня это сотни, а в перспективе тысячных. They're letting us visit the production facilities to demonstrate what these super advanced technologies of making such high accuracy devices look like. To be honest, this is a case when one understands nothing, but it is still very interesting. Итак, мы с вами переоделись, прошли шлюзовую камеру и заходим в чистую зону. В связи с чем вот эти меры предосторожности? Оптическое волокно, производство оптического волокна требует высокого класса чистоты, то есть отсутствия пыли и определенного климата. Поэтому здесь, в наших помещениях, создан 7-й класс чистоты и размещено оборудование. Так называемая башня по производству, по вытяжке оптического волокна высотой 10,5 метров. А вообще для чего будет волокно? Ну, например, антенны, да? Из этого волокна делаются волоконно-оптические гироскопы. What you see is an example of a revolution in science and technology. Today the world lives due to electronics, where electrons run along the wires. But radio photonics are starting to slowly replace it. It means that now photons will run, and they move much faster. Thus we're winning in speed, and as a result, we're winning in the war. Все последние военные конфликты говорят о том, что побеждать будет тот, кто быстрее увидит, услышит, примет решение и применит оружие. И речь ведется, безусловно, уже о высокоточном оружии. А для того, чтобы иметь это оружие, нужно иметь наработки. Who else would offer this knowledge base for the military if not the scientists? Thus, the committee from the Directorate General of the Armament visits not only the military enterprises. This meeting is with the executives of the Russian Academy of Science. Ясно, что каков уровень развития науки и технологий, такова и обеспеченность нашей армии новыми разработками. Supersonic speed, SHF technologies, lasers. All of these have recently been something fantasy-like for the armed forces. Today, they are part of the State Arms program. Вот удивительное дело, не успела вступить в действие новая программа вооружения, как здесь, в 46-м СНИ, разрабатывается еще более новая. До какого года? До 2030 года. Да, действительно, сейчас уже начинается этап разработки новой программы вооружения на 2021-2030 годы. Именно в этом зале через несколько дней соберутся представители оборонно-промышленного комплекса, Российской академии наук, высшей школы, федеральных силовых ведомств. ФСБ, да, МВД, МВД, ФСО. ФСО, Национальная гвардия. А их роль какова? Ведь если мы говорим про вооружение, это все-таки Министерство обороны. Министерство обороны отвечает за подготовку всей программы вооружения в целом, которая включает в себя в том числе и вооружение перечисленных федеральных силовых органов. Some may be aware that the FSB, FSP and the MOI receive their new arms from the same enterprises that are supervised by the Directorate General of the Armament. So there is more to the Ministry of Defense than you think. Правду говорят, что были такие случаи, когда Минэкономразвитие не выдавало вам прогнозов, и вы сами, наши люди в погонах, просчитывали экономическую ситуацию в стране на ближайшие годы. Совершенно верно. Такие случаи были. Наши модели позволяют просчитать развитие экономики государства на долгосрочный период. Это мы делали. Соответственно, отсюда получали оценку возможных соревнований на развитие систем вооружения и использовали в своих расчетах. И насколько совпали ваши расчеты с реальностью? Я скажу, что ошибка была небольшой. Just think about it.
In order to effectively plan the development of armament and creation of the most advanced weapons, it is vitally important to be aware of the current economic state and to know how to forecast its development. That said, the scientists and ranks in the armed forces solve each such issue. Наши недоброжелатели говорят о милитаризации российской экономики. Российские военные расходы примерно в 13 раз меньше, чем в Соединенных Штатах, в 4 раза меньше, чем в Китае. Россия единственная страна из 10 мировых лидеров, которая сократила почти на 10% военный бюджет в 2017 году, когда все практически остальные его наращивали. We filmed this footage at the very meeting where the military men and scientists gathered in the familiar 46th CRDI. And they were bold enough to design a detailed plan of Russian arms development up to the year 2030. In theaters, they politely ask you to turn off your cell phones. Here, this request reads like an order. Это, конечно, не музей, но такого количества натовского вооружения вы не увидите больше нигде в России. Самолет «Невидимка Б-2», американская стратегическая крылатая ракета. И это наш родной МиГ-31. Зачем он здесь находится, вы поймете чуть позже. Идем дальше. Это американский истребитель F-18. Дальше американский F-35. Следующий экспонат – это французский «Рафаль». Понятно, что все это всего лишь уменьшенные копии, но тем не менее, это нисколько не умаляет достоинств коллекции. Для чего вы все это собираете здесь? Мы не собираем. Это кропотливая работа по изготовлению электродинамически адекватных макетов летательных аппаратов. Electrodynamically accurate means that the reflecting characteristics of these models are equal to the ones of the real aircraft. The thing is that any of these airborne vehicles can enter our aerial dimension, and we simply must identify the target already when it is on the radar display, not when it lands somewhere, say, in Red Square. Это гиперзвуковая крылатая ракета разработки DARPA, исследовалась у нас. Давно? Ну, где-то лет 5 назад. Не боитесь вы, что американцы, посмотрев нашу телепередачу, расстроятся? Ну, это их дело, пусть расстраивается. We should clarify that DARPA is a super secret agency of the US Armed Forces, where the American military scientists work on creating their own future weapons. Obtaining a design of any DARPA development is worth a lot by itself. And studying it is simply top performance. Это еще одна гиперзвуковая крылатая ракета. Не крылатая, просто гиперзвуковая ракета. Гиперзвуковая ракета. И она еще не стоит на вооружении. Она еще не стоит. Это перспективные разработки США. Нравится мне ваш подход к делу. Она еще не стоит на вооружении, а вы уже у нас задача поставлена в упреждении на 10-15 лет вперед исследовать. Они понимают, что мы и они, в общем-то, одинаково исследуем объекты на макетах. Поэтому они могут догадываться, что мы эти макеты воспроизводим. Передаем привет американскому военпрому. I don't know about you, but this is a sensation for us. The USA created a missile, but they haven't adopted it yet. The super secret DARPA is only testing it. And our scientists already know everything about it. We just have to mention that we filmed this footage at the CRDI of the Aerospace Defense Forces. If you wish to see how they treat the US missiles here, look at this GBI interceptor missile. А вот так эта ситуация выглядит на расстоянии вытянутой руки. Мы видим, что ракета, вот это, она и есть ГБИ. Да, это именно макет ракеты ГБИ. Вы ее отрываете от земли. И сейчас она пойдет на высоту. Вот в этот момент круг начал вращаться. Объясните, пожалуйста, для чего нам это важно? С помощью круга мы подставляем под направление облучения сигнала разные ракурсы ракеты. Нас интересует не сфиксированного ракурса, а 360 градусов. They also use this rig to test our own aircraft. But the task in this case is different. We should perfect the aircraft in such a way that the enemy won't be able to identify them on their radars.
Thus, not only the CRDI of the Air Force is developing the new aircraft, but also the CRDI of the Aerospace Defense Forces. And it is important that both institutes are under one authority. This allows us to avoid the situation when one of them hogs the covers. Speaking of the industry, do you remember the times when a new plane was about to be ready to leave the assembly line, but remained in the hangar waiting for two hoses and one shim? In order to avoid such problems, Russia has created its system of total planning represented by the Military Acceptance Committee. And to drive the point home, they even made a unified Military Acceptance Day. Самое интересное – это формат подобных мероприятий. Вот в этом зале, в Национальном центре управления обороной, собираются первые лица Министерства обороны. На языке промышленности их еще называют заказчики. Это понятно, ведь именно они заказывают вооружение и технику представителей промышленности. Вот мы видим, что уже с разных концов нашей страны собрались представители промышленности, военные представители. Вот сейчас у заказчика будет уникальная возможность задать все вопросы, в том числе и неудобные, в режиме прямого эфира. Looking at these people lining up in front of the cameras in different parts of the country, we don't think at all that some of these military liaison officers are representing enterprises that produce something that no one else in the world does. And in fact, it was the military who sent the first human into space. Popov invented radio in the interest of the armed forces. The military created wireless communications. What now, you will ask? The answer is given by yet another head of the CRDI of Ministry of Defense. В 2017 году, 30 октября, водолазы вышли на грунт на глубину 317 метров в Японском море. Although they did not set this record just for the sake of it, but rather for the sake of testing the deep water complex designed to rescue sailors from submarines in distress, it is still a pleasant thing. We did it! Первым вообще всегда сложно. И поэтому сам по себе спуск на рекордную глубину – это, наверное, не менее круто, чем полет в космос. Когда на Северном флоте после полета Гагарина опустили в водолазном снаряжении, выйдя из-под воды, он воскликнул: «Среда более враждебная, чем космос». The TV shows this footage of the unique dive for the first time. Inside the bell, there is oxygen and life. Outside of it, there is extreme pressure. The divers wearing heavy suits get out on the platform and go to the sea bottom, one by one. These small steps for our divers are giant leaps for the country. We'll be honest, imported parts were used during this dive. But they say that the Directorate General of the Armament that in just a few years the divers will go even deeper using just our own equipment. After all, this is already envisaged in the State Arms Program, which is the most important defense document in the country. And one more thing, in this episode we neglected mentioning the ground, missile and space aspects of the DGA's work. But one at a time, as the saying goes. Once the time comes, we'll tell you about them as well.